Это самый старый музей в нашей районной области. У нас он насчитывает 16 тысяч экспонатов. К сожалению, вы увидите не все, потому что у нас недостроенная экспозиция. Но самые интересные вещи я вам постараюсь показать. И начинается у нас экспозиция с каменного века, с 20-го тысячелетия до нашей эры. И вот с этого экспоната, с самого старого, ему действительно 20 тысяч лет, это зуб мамонта. Находят у нас останки мамонта. Как вы думаете, Совершенно верно. Вот единственное село, где постоянно находят остатки мамонтов. У нас в музее несколько таких зубов и пивней. У нас зубовый. с каменным веком всего три стоянки на территории района. Больше нету. нету, Мало очень. Это у нынешних зоолюбимых, любимов, Софии. Вот на местах этих стоянок археологи, когда работали, находят вот такие вещи из древних. Кремниевые скребки, которыми зачищали шкуры животных от остатков крови и мездры. И потом вот такими листами или ножевидными... 20 тысяч лет. А потом человек освоил, по тем временам, очень сложный прием сверления и благодаря этому приему появились совершенно новые орудия труда. Вот эти сверленные, это пары они еще и шлифованные. Там да, уже вот два приема. Самое интересное в этих фрагментах то, что они с орнаментом. Вот современным людям кажется, что он примитивный очень. Но по тем временам это был не примитивный. Довольно-таки сложно было сделать такой орнамент старался украсить свой быт, но ему казалось, что это очень красиво. А потом как у нас был пятый металл, легко по поддавался обработке. По этой причине медь плохо сохраняется в земле. У нас в музее вещей из меди нет. Но благодаря тому, что у нас был этот металл, появились совершенно новая у меня Вот посмотрите, от каменного века, насколько богата эта витрина. Чем занимался человек в это время? Изготавливал оружие, наконечник копья, дротика и стрелы, домашние обувь необычное дно, а такое лицевидное, говорит о том, что человек не придумал стол, еще ему было все равно. Родовая мотыга нашли в районе Чернянки, он еще ничего не сеял, а те злаки, которые были в природе, он их обихаживал, собирал урожай, вот на таких зернотерках, вот такими песнами их растирал, как растирал, получал руку, можно было печь и ложки, да, Рохан, камень у нас есть. Ну и даже кости, есть у нас вещи из кости, очень интересные вот этого была, она не играла в утилитарного назначения, то есть прямо у это этом была мой таблет волосы, мужской, считала, что он придаст силы, отбавил воду во время боя на силе на шнурке, на шее, вот воины обязательно победил в бою. Ну и в это время в наших степях появляются курганы, такие холмы над могилами усопших, чем богаче был человек, тем выше курган. Ну а на курганах ставились вот такие стены, еще не было этих баб, половецкие, если а просто Дали денеж, а просто прокалывали шкуры животных и потом природными волокнами сшивали. А, ну и у посуды появилась плоская дно. Человек наконец-то, мы очень гордились, у нас даже Институт археологии Академии наук Украины предлагал поменять, завершил плаву. Это баянки, кожаные ремни не сохранились, они сплели в земле за тысячелетия, а вот на древней истории края вот примерно 7-6 век до нашей эры, когда с Востока и за к нам пришли не племена скифов, расселились с несколькими племенными объединениями, вот ли в обережье Херсонщины скифы сочевники жили, художник вот такой изобразил стоянку скифов на берегу Днепра, юрта, типичное жилище скифов, лошадь, основное средство передвижения, вообще любимое было животное скифов, был такой скифский царь отель который, несмотря на занимаемую должность, сам всегда чистил своего коня и говорил, что ему жаль а коня, не я с рукав Воинственный народ, не случайно этот период истории, называют военной демократией, потому что основа жизни была все-таки война. А его русский дух воспитывался с малолетства. Если в Скирской семье рождался мальчик, тогда учился, когда учился делать первые шаги, его привязывали к лошади, когда вот как это вершник сидит. И к 5-6 годам это было отличный наездники из и слуха. Правда, по этой причине все скифские мужчины по фактуре были некрасивы, они были низкорослые и кривоногие, но зато были отличные воины. И в истории почти неизвестно случая, когда скифы а самое известное со двух степей, как бы заманивая далее, сжигали за собой траву, засыпали в колодце с водой, и войско далее быстро истощило свои силы, он вообще не понимал, что с ним происходит, с ним никто так не воевал. И вот тогда он написал скифскому царю письмо, что же ты отступаешь, если ты боишься меня, остановись и признай свое поражение, а если не боишься, все равно остановись и давай сразимся. когда-то эта лягушка, не взможет в небо, когда эта птица, мои стрелы настигнут тебя. И вот в один прекрасный день Скифы все-таки решили дать путь Дарью ранним летним утром, два огромных войска выстроились друг против друга, и вдруг Дарья заметил, что в плении шеренги скифов произошло какое-то замешательство. Оказывается, пробежал просто заяц, и охотничье сердце скифов не выдержала, дрогнула, и все дружно кинулись за зайцем, забыв о грозной сечи. И Дарий сказал, ну если они в такую минуту могут думать о каком-то зайце, мне у них сражение не выиграть. И он развернул свой войск и ушел в Персию. Вот они вот раз хорошо воевали, они прекрасно торговали. Вдоль берегов Крыма было много греческих городов, а вот у нас, где город Очаков, был город Ольвия, что покупали у греков, покупали посуду. Посуда, вот вы видите, она сделана на гончарном круге. Кто-то знает, как называется? Хранилась никто. Да. Как думаете, что? <къем> вино, вино, сыпучие продукты, иногда оливковое масло. Вот эту посуду сделали сами скифы. Она липная, поэтому ну, пока покупали не только такую посуду у греков стифы покупали вот такую. Сом, а косметика нет. была в виде таких сметанообразных, кремообразных масел, вот как наши крымские эфирные масла, только гуще гораздо. Их втирали в кожу, кожа долго сохраняла приятный запах, отсюда и название благовония. то есть хорошо пахнет. Да. Ну и да, какая женщина без украшений? Эти вещи из бедного скифского подъявления, бронзовая серьга, гладкая фигура и низочка бусы из ледительной стекловидной пасты. В палатах захоронения были золотые украшения, у нас у нас несколько есть две вещи вещицы золотых, ну, даже на стирских глазах. А в одной вещи я не вам хочу совсем. рассказать, потому что благодаря находке у нас здесь под Каховкой, ну, вообще Каховку знают историки археологи всего мира. Вот этот головной убор знатной стихамки называется Тиар. Ну так прочитали в древнегреческих источниках. А вот как он выглядел, никто не знал. И вот в 1972 году недалеко от села Архангельская Слобода была открыта захоронение богатой скифянки, Какие же шапки носили богатые?